бороться уже за право быть украинцами і далі. бороться. Зараз решается доля государства. Раздают среди вас, тому вы каждый можете взять себе шматочок. Эти люди пошли а эти люди против власти. Еще. Никто не имеет права Я применять, права. применять Нет, физическую не силу не против милиционеров. Они же, кто палками их, кто камнями, то еще что -то. милиться, милиция защищать свою жизнь. Поэтому я считаю правильно, эти четыре человека погибли. Мало того, я считаю, что еще жестче надо. Вот этих две тысячи человек арестовать и посадить. И в самое ближайшее время, я думаю, завтра соберу депутатов. И попрошу еще уж законить, жестче законы сделать да по вот, отношению да, к этим 2000 приводит. человек. Несли жовто-блокидні та чорні стрічки і їх по периметру цієї площі, а, тим самим вказуючи, що Майдан зараз це територія жалоби, це територія що а, горя і а, по радио, по Ми переймаємося тими подіями, які зараз відбуваються. Я всіх вас благаю. Будьте сильні!